Добрый вечер. Я поэтесса Ива Афонская. И это новый выпуск моей рубрики «Поэтический вечер у камина». Сегодня герой нашего вечера Некрасов. Последний из пятерки самых крупных русских поэтов XIX века, который еще остался неохваченным в моей поэтической антологии лучших русских поэтов и лучших поэтов мира. Итак, 5 самых крупных русских поэтов XIX века, золотого века русской поэзии: Пушкин, Лермонтов, Тютчев, Фет, Некрасов. Некрасов занимает среди них особое место и вообще особое место в русской поэзии, потому что именно он наиболее полно, наиболее ярко воплотил то, что называется гражданской поэзией. И этим он вошел в историю русской литературы. Если пытаться определить, что такое гражданская поэзия, я бы сказала это так. Это поэзия, главным содержанием которой является не личные чувства и переживания, внутренний мир поэта, а судьба страны, судьба народа, которую поэт переживает настолько сильно, что они становятся его личными переживаниями, его личными чувствами, его личным внутренним миром. Когда общественное становится личным, игра между общественным и личным стирается. Когда боль народа становится болью поэта, когда судьба страны становится его личной судьбой. У Некрасова сердце болело за русский народ, и он находился действительно в таком тяжелом положении, что были основания для этой боли. В своем стихотворении «Элегия» он писал: «Пускай нам говорит изменчивая мода, что тема старая — страдания народа, и что поэзия забыть ее должна. Не верьте, юноши, не стареет она. Толпе напоминать, что бедствует народ, в то время как она ликует и поет. К народу возбуждать внимание сильных мира, чему достойнее служить могла бы лира? Я лиру посвятил народу своему. Быть может, я умру, неведомый ему, но я ему служил, и сердцем я спокоен. Пускай наносит вред врагу не каждый воин, но каждый в бой иди, а бой решит судьба». Мне лично особенно дорог Некрасов тем, что у него болела душа не только за народ вообще, но и особенно за судьбу русской женщины. И именно русской женщине посвящены наиболее проникновенные строки поэта. Одно из самых знаменитых стихотворений на эту тему – стихотворение «Тройка». Тройка – типично русский образ, который часто использовался в русской поэзии и стал как бы символом русской жизни. Недаром Гоголь сравнивал саму Россию с птицей Тройкой. И вот в этом стихотворении соединились образ России Тройки и образ русской женщины и ее судьбы. Что ты жадно глядишь на дорогу, в стороне от веселых подруг? Знать, забило сердечко тревогу, все лицо твое вспыхнуло вдруг. И зачем ты бежишь торопливо, за промчавшейся тройкой вослед? На тебя, подбоченясь красиво, загляделся проезжий корнет. На тебя заглядеться не диво, полюбить тебя всякий не прочь. Вьется алая лента игрива в волосах твоих черных, как ночь. Сквозь румянец щеки твои смуглые пробивается легкий пушок. Из-под брови твоей полукруглой смотрит бойко лукавый глазок. Взгляд один чернобровой дикарки, полный чар, разжигающий кровь, старика разорит на подарки, в сердце юноши кинет любовь. Поживешь и попразднуешь волю, будет жизнь и полна, и легка, да не то тебе пало на долю.
за неряху пойдешь мужикам. Завязавши подмышки передник, перетянешь уродливо грудь, будет бить тебя муж-привередник и свекровь в 3 погибели гнуть. От работы и черной, и трудной отцветешь, не успевший расцвесть, погрузишься ты в сон непробудный, будешь нянчить, работать и есть. И в лице твоем, полном движения, полном жизни, появится вдруг выражение тупого терпения и бессмысленный вечный испуг. И схоронят в сырую могилу, как пройдешь ты тяжелый свой путь, бесполезно угасшую силу и ничем не согретую грудь. Не гляди же с тоской на дорогу, и за тройкой вослед не спеши, и тоскливую в сердце тревогу навсегда поскорей заглуши. Не нагнать тебе бешеной тройки, кони крепкий и сытый, и бойкий, и ямщик под хмельком, и к другой мчится вихрем корнет молодой. Когда я читаю это стихотворение, я думаю о том, как оно современно, несмотря на то, что, казалось бы, посвящено крестьянке XIX века. Потому что современные русские женщины в нашем современном русском обществе также превращены в рабыни и обречены на рабский труд, как и их предки XIX века. Также они вынуждены работать наравне с мужчинами и при этом тянуть на себе все домашние дела, домашний труд, уход за ребенком. И также они надрываются от непосильной работы, работая практически в 3 смены на работе и дома. Об этом я писала в своих статьях, говорила в своих роликах на тему личной жизни, что русские женщины живут как рабыни в браке. И это неправильно. Не такой должна быть жизнь женщины. И так же, как тогда, от этой черной и трудной жизни они рано стареют, отцветают, не успев расцвесть. И этой теме посвящено другое стихотворение Некрасова. В полном разгаре страда деревенская, доля ты, русская долюшка женская, вряд ли труднее сыскать. Не мудрено, что ты вянешь до времени все выносящего русского племени. Многострадальная мать, зной нестерпимый, равнина безлесная, нивы покосы, да ширь поднебесная. Солнце нещадно палит, бедная баба из сил выбивается, столб насекомых над ней колыхается, жалит, щекочет, жужжит, приподнимая косулю тяжелую. Баба порезала ноженьку голую, некогда кровь унимать, слышится крик у соседней полосоньки. Бабы туда, растрепались косоньки, надо ребенка качать, что же ты стала над ним в отупении? Пой ему песню о вечном терпении. Пой, терпеливая мать. Слезы ли, пот ли у ней под ресницею, право сказать мудрено. Жбан этот, заткнутый грязной тряпицею, канут они все равно. Вот она губы свои опаленные жадно подносит к краям. Вкусны ли, милая, слезы соленые с кислым кваском пополам? Вот когда я читаю это стихотворение, у меня прямо возникают аналогии вот с современными русскими женщинами, которые, да, разрываются и между и на работу им надо бежать, и после и перед работой ребенка в детский сад или ясли отвезти, а после работы бежать его забирать, и придя после работы еще 2-ю смену пахать дома, и в субботу и воскресенье вместо того, чтобы отдохнуть, работать по дому и с ребенком. И также они убиваются, как эта крестьянка. И некому их пожалеть, как Некрасову. Но русскую женщину нужно не просто пожалеть, ее нужно освободить, и ее жизнь нужно изменить. Мы живем в 21 веке, но судьба русской женщины к лучшему не изменилась. Она все на той же рабской каторжной жизни. И хотя бы в 21 веке
Надо наконец-то изменить ее судьбу.